Очень часто мы пользуемся маской, безусловно. Вообще человек, даже оставаясь наедине с самим собой, резко снимает себе эту маску. Это не значит, что это плохо. Вообще страсть к лицедейству, к превращению, к преображению, она, мне кажется, заложена в крови каждого человека. Главное все-таки, что под маской. Вітаю! з вами програма Життя без масок. Сьогодні ми завітаємо у гості до людини, про яку не говорив хіба що ледачий – Олег Мішуков. Хто тільки не співав про нього хвалебних пісень, захоплюючись його розумом та творчим потенціалом. Втім, це лише верхівка айсбергу особистості Олега Мішукова. Хто ховається за маскою професора? Ви побачите прямо зараз. Кожна людина подібно місяцю має невисвітлену сторону, яку не показує нікому. Кожен має певний образ, що засвідчує стиль життя. Олег Мішуков зізнається, маскою користується теж. Мабуть, у нього їх цілий арсенал. За кафедрою, перед викладачами, на сцені, за кулісами однаковим бути неможливо. Я уже давно не одеваю на себя Никаких масок строгого преподавателя Знаете, когда я начинал работать И по своему возрасту, манере поведения По общению полностью сливался Со студенческой массой Может быть я Ну и как-то пытался отделить себя По возрасту как-то Поэтому где-то где очки одел Где-то еще что-то А сейчас, ну что вы, ну вы взрослый толстый дядька уже ну, что мне уже одевать Какие-то на себя личины Нет, конечно, я не делаю из себя никаких масок Строгого преподавателя, хотя время от времени строгим, конечно, ну, быть приходится. Когда иду на работу каждое утро и вечером, когда ужину, я все время включаю телевизор и смотрю не новости, не информационные программы, а смотрю ну, какой-нибудь такой легкий комедийный сериал. Вот я очень люблю сериал солдаты. Я сам служил в армии. И я когда смотрю этот сериал, я думаю, что вот все-таки мне повезло. Вот э, я служил в армии, где не было тех ужасов, о которых часто рассказывают, где было действительно все достаточно доброжелательно, не просто, но, в общем-то, доброжелательно, как в этом фильме. Может быть, мне повезло и в другом. У меня были такие школьные учителя, такие школьные друзья, которые сделали мое пребывание в школе, я учился в 14 школе, очень легким, спокойным и счастливым. Сам навчаючись у звичайній школі, Олег Мішуков зміг створити навчальний заклад, який по праву вважається вже навчально культурно розвиваючим центром. Ідею позичив ще у Катерини Другої у своєму старосельському ліцеї. Вона прагнула виховати кардинально нове покоління людей. Сьогодні Херсонський ліцей один із десяти найкращих в Україні. Мы гордились этим примерно где-то минут 10, а потом поняли, что нужно идти дальше, потому что если сильно, знаете, у нас такая сфера деятельности, наука, образование, искусство, то если сильно долго остановиться для того, чтобы собой полюбоваться, своими там наградами, медалями, какими-то регалиями, какой-то прессой хорошей, то... Пока... Когда ты будешь собой любоваться, уже придут другие, вытолкают тебя в шею, и конкуренция здесь очень сильная, очень большая. Я, вы знаете, очень просто, э, очень просто уже отношусь ко всякому, ко всякого рода там каким-то, э, не знаю, э, цяльским бляшкам, наградам и всем остальным. Это все хорошо, все равно оцениваем мы все друг друга, э, потому какие мы люди, какие мы специалисты, а не какие там у нас звания, титулы, там мундиры и ордена. Советовал бы нашим зрителям, если молодые есть тоже среди них, поменьше прислушиваться к чужим советам. Да? По-моему, у Лермонтова богаты мы едва не сколыбели ошибками отцов и прошлым их умом. Вот ошибки отцов и прошлый ум, пусть остаются с отцами и те, кто уже какой-то жизненный путь прожил. Пусть молодые люди совершают ошибки, пусть набивают себе шишки, пусть через сопротивление, через тернии двигаются к звездам. Главное, чтобы не закружилась голова и чтобы э, мы не перепутали жизнь настоящую от жизни призрачной, какой-то иллюзорной, чтобы не подумали, ну вот, не подумали, что в зарабатывании денег, в карьерном росте, вот во всех этих наградах в этом есть смысл жизни и что на это нужно ориентироваться сразу. Друге, я Олега Васильовича режисура. Любов до вистав виникла ще у дитинстві. З тієї пори він відвідував всесвітньо відомі театри. Поки у самого не визріла ідея спробувати свої режисерські здібності. Потихоньку, потихоньку, вот с легкой руки Александра Андреевича. Книги я в нашем театре поставил спектакль ревизор. Потом, даже здорово, на, э, на старости лет получил еще и второе образование, закончил э, один из наших ведущих театральных вузов России. Получил диплом режиссера драматического театра. То есть, еще немножечко поучился. Это уже опыт такой забытый. Снова поздавал экзамены, снова поздавал зачеты. И так мне это понравилось. Знаете, больше мне, я понял, что мне лучше сдавать. приймати. Режисер Мішуков не перестає дивувати глядачів та випробовувати погляди театральних критиків. Безсмертним гоголівським ревізором здавалося вже здивувати нікого. Втім, це не про Олега Васильовича. Він зміг, здивував, та ще більше здобув чимало прихильників. А будь то зі Ти... Они могут понимать, что они ничего не делают, Только если мы с вами что-то много чести. <связывается> да, да, <связывается> да <связывается> Я этого не заслуживаю. Ну, чего же не заслуживаете? Я вас свое удовольствие видеть вас. Нам еще более приятно. Да, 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 да. А, давай все-таки попробуем. Давай все-таки попробуем с низкого ставка. Сударыня. Сударыня. И дай, то да, да, да прыгни! Опа, посередине на колено? Да, я, я да, да, Что да, имею да, в да, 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 Нам еще были приятно да, такую особу. Да. Некоторые вот такие нудные театральные критики, которые приезжали к нам из столицы, из других городов, которые долгие годы советские сидели в Министерстве культуры и учили всех, как надо ставить пьесы о Ледине, о партии, о большевиках. они учили искусство, ни черта в нем не понимая. Теперь они приезжают и учат другому. Да? Вот кто-то из них там пытался что-то мне какие-то глупости договаривать. Но, ну, слава Богу, я пока еще, в общем к этому спокойно отношусь. Знаете, у нас считается так, вот если классическое произведение на сцене идет так, что мухи дохнут и ползала засыпает, то это блестяще, ярко, необычно. Да? То есть, есть, вот, 50 портреты на стенах, покрытые пылью часто в школах, да, висит э, страшный Островский, такой, знаете, такого вида, как будто это был какой-то тихопомешанный, а не блестящий комедиограф, э, совершенно широкой души человек. Висит Гоголь какой-то, с потусторонним взглядом, точно восставший из мертвых. Висит, значит, вот эти еще портреты подбирают такие, висит совершенно с, с безумными глазами Достоевский. Да? Вот, э, и у школьников в школе очень часто вырабатывается такая стойкая ненависть к литературе. И поэтому, как только скажешь «Волки и овцы» Островский, ой, или «Гоголь, ревизор», ой, я в школе учил. Знаете? А потом, когда приходит в театр, говорит, боже, да это же оказывается живое произведение. Это оказывается можно смотреть. Знаете, мы когда-то играли спектакль в Южноукраинский, «Ревизор». И когда зрители выходили из зала, мне потом рассказали, значит, там э, очень хорошо приняли спектакль, прекрасно принимали, овация в конце была. И вот э, один, значит, мужчина говорит другому, говорит, слушай, а нормально, говорит, «Ревизор». А кто, говорит, его написал? А, говорит, а вот тот дядька в конце на поклон выходил, такой вот мордатый. Меня, видимо, за Гоголя приняли. Я хочу всегда, начиная работу над пьесами, чтобы знаете, классика была живой, чтобы она была актуальной, современной. Это не значит, что все должны играть в джинсах, что на голову должны падать кирпичи, и что зрителя уже для того, чтобы каким-то образом возбудить, его нужно там чуть ли уже не какими-то э, фекалиями поливать. Уже до этого, в общем-то, некоторые режиссеры дошли. Креативный та суворый педагог на репетициях. За кулисами вымогливый и уважный режиссер. Дві свої улюблені професії Олег Мішуков не розділяє, навіть не на те, що вони підпорядковані двом різним министерствам. Когда я читаю лекции, в аудитории сидит 200 человек, и я рассказываю о Византии, или об эпохе Возрождения, или о средневековых королевских фамилиях, или о какие-то античные времена вспоминаю. Ну, конечно, для того, чтобы эти 200 человек, чтобы поймать их внимание, чтобы сфокусировать их внимание вот на тех вещах, о которых я говорю, конечно, мне нужно в очень короткое время, как бы, ну, понятно, я не одеваю костюм, там, античную тогу на себя не одеваю, да, вот, но тем не менее рыцарские доспехи, и за собою інтерес. Тим не, не мені, я должен в общем-то учитывать, что я преподаю историю зарубежной литературы и культуры. все таки я должен вот каким-то образом настроить студентов вот на особый лад. И, конечно, здесь всем мы немножечко режиссёры, любой педагог, преподаватель вузовский или школьный не имеет значения. Як справжній режисер Олег Мишуков і живе за своїм рідним сценарієм. План його дій розписаний на цілий рік вперед. Спонтанних рішень воліє не приймати. тогож вымагая и видоточивших. Я вообще очень-очень такой системный человек. Я да, люблю заранее все планировать. Пожалуй, больше всего раздражает в людях необязательность и, ну знаете, такая непунктуальность, что ли. Она о многом говорит. И я не очень люблю с такими людьми иметь дело. А я боюсь, наверное, больше всего, что мне вот станет скучно чем-то заниматься. Понимаете, вот я же весы по знаку зодиак, а весы, знаете, мы же любим гармонию, мы любим все взвешивать 259 раз посоветоваться. Потом, конечно, быстро примем решение, решение самостоятельное. Но для весов, знаете, очень важно. Я не знаю, кто как относится к знакам у зодиака, очень важно, чтобы все-таки нам было комфортно, чтобы мы занимались любимым делом в Кругу людей, которых ми любимо і уважаем. Вот я очень боюсь, що я не зможу займатися любимым делом серед людей, которых я люблю і которые мене уважают. Викладацька діяльність, культурні смаки, величезний інтерес до епох середньовіччя та ренесансу неабияк вплинули на особистість Олега Мішукова. Подібно до тогочасної ідеології, коли саме буденне життя було предметом естетичної насолоди, Олег Мішуков і до сьогодні надає перевагу життєвому комфорту та красі. Времена, когда говорили, что человек должен быть либо умным, либо богатым, уже прошли. Потому что нас в школе учили. Да, вот он был богатый, поэтому сволочь. То есть мы уже поняли, что не все, не все умные и порядочные люди, и не все те, кто зарабатывает своим трудом и потом деньги, что они все подлецы. Да? Вот. Деньги зарабатывать можно, в этом нет ничего постыдного. Другое дело, какой ценой зарабатывать эти деньги. И вот тут уже начинается то, что мы называем моралью, нравственностью и всем остальным. Я вот очень люблю бывать, я не знаю, в, ну, в европейских странах. Я люблю бывать в музеях, в театрах. Хотя с годами мне, вы знаете, искусство нравится все больше и больше не застывшее в камне. То есть ту радость, которую раньше я получал от того, что посещал музеи, да, тот же Лувр или какой-нибудь другой крупный музей, да, вот, вот эта радости уже сегодня нет. То есть театр, консерватория, концертный зал – это живое искусство, а застывшее в камне и запечатленное на полотне это это уже видено много раз, и я понимаю эстетическую прелесть всего этого, но сердце уже вот так учащенно, как оно бьется, например, в том же театре, уже этого нет. Я понимаю, что многие планы, которые мы строим, они эфемерны я понимаю что многие люди с которыми я встречаюсь может быть ну не так умны талантливы красивы какими я в них вижу я понимаю что очень часто я ошибаюсь и заблуждаюсь понимаю что многое не сделал не прочитал не написал не увидел больше всего я боюсь в жизни скуки и монотонности. Вот это то, что останавливает развитие. Больше всего в людях я ценю профессионализм, умение сосредоточиться на какой-то задаче, на какой-то цели и не идя по трупам. Цілі Людина широкої душі, професор і філософ, режисер та водночас психолог. У нього не паморочиться в голові від успіху. Він любить жити красиво і комфортно. Він боїться монотонності та одноманітності. Він виховувався на класичному мистецтві і до сих пір у нього закоханий. Людина слова, принципу і діла. Такий він, Олег Мішуков, без маски. На цьому я прощаюся з вами. Gracias.